А ще питають, як побудувати захист від демонічних істот? Так ми же об этом говоримо, мої дорогие. По 7 море разом в день І по стадіону утром днем і вечером. Вот і все. І з вами того, От якщо ви, ви врач, ви медсестра. Вы брат, родной, вы сестра, вы мама. Вы ухаживаете за больным. Вот вы за ним ухаживаете, а в это время вы молитесь за него. Вы молитесь за него, но молитесь вы. Энергия идет через вас и идет в образ этого человека. Что значит вы за него молитесь? Вы его представляете. Вы представляете его голограмму? Кто такие каждый из нас? Окей, вот мы, как говорится, тушки. Но мы же душки, мы голограммы, и мы представлены во всей Вселенной. Вот какая Вселенная, вот такие мы. И когда мы представляем друг друга голограммами, то вот на всю эту голограмму. Условное там бесконечное количество параллелей меридианов, по которым крутятся наши электроны, наши энергетические частички. К ним идет энергия, которую мы направляем силой мысли и смыслом нашей мысли. Понятно? София Михайловна, тут нас трошки в одном комментарии вкусили. Питают, и где же те корабли, которые должны были забрать нас? Моя дорогая, я и ответила. А ты так уверена, что в том, что ты утверждаешь, чистая правда, наши корабли фиксируются учеными, фиксируются астрономическими приборами. Уже лет 15-20 назад этим космическим телескопом Хаббл. Зарегистрирован, сфотографирован так называемый божественный город. Город, корабль как город. С будивлями, с дворцами. Понимаете? А на моих фотографиях сколько там всяких видов, сколько там всяких плазмоидов. А в плазмоидах иногда, прямо в плазмоидах, в середине, видны в том числе корабли видны сущности, ну, человеческие, похожие на человеческие лица. Некоторые инопланетяне, так они себя и называют, что они люди. Так что, то, что, ну, чтобы кусаться, надо иметь острые зубы. А зубы надо наточить на знаниях. А не просто, как говорится, из-за из -за забора, пусть она меня извинит, вякать. Или еще одна разумница пишет. А чему вы не пишете на мове? Я не хочу на нашему языку. Я что, тысячу гривен потратила на ваши книги? Зря, но я сказала, слушай, отправь наши мои книги, мы тебе вернем деньги, чтобы ты в лишние траты не впадала, если ты не понимаешь. Мне нужно было дождаться ее... Спустя 22 года, как печатаются мои книги, мне надо было дождаться этого мудрого совета и писать только на украинском. Я пишу для всего мира. Мои книги переведены уже на 9 языков. Не все, но некоторые. Вот вы мне укажите такого писателя, чтобы при жизни его книги были переведены на столько языков. І пользувалися спросом. Так що, дорогая, советы треба давати, когда у вас просят советів. А то я, як уже и без ваших советов обходилась я обойду. А я, Софія Михайлівна, вставлю свої 5 копійок. А до речі, у нас 12 книжок Софії Михайлівни перекладені українською мовою. тож кому цікаво, хто. кому треба Само українська мова, будь ласка, и все більше и більше книжок української буде в крамничке Бланк. Далее София Бланк. Далі питають София Михайлина, а чи можна зекономити час і сімейне фото покласти і всіх одразу почистити? Конечно. Разумно, везде должен быть рационализм. Конечно. Никому не помешаете, Всех почистите опять исходные замеры биолокационные энергии. И потом. И все. И вам уже, как говорится, мои ответы не нужны. София Михайловна, а чи треба при цьому тоді називати имена тих, кого чистиш? Да, да, да. Это же Что такое наше имя? Это наш космический код. Это наш пароль в космосе. Да, имена надо. А еще питають, А як бути, коли працюєш із людиною, у якій багато демонів та бісів, чи вони на ту людину цілителя не, не перескочуть, як від цього вберігатися? Дорогі, опасність. є. Є опасність. Но если ви, как говорится, чи душою і языком, если ви не пользуетесь... чем не надо словесно они вас не укусят потому что когда человек э, ругается ненавидит проклинает что он делает он сам себя открывает это я прошу кто сегодня э, проклинал он сам себя открывает и мы об этом с вами беспрестанно говорим Поэтому мы говорим, что нельзя ненавидеть даже врагов. Почему? Вы врага ненавидите, а вы себя подставляете. Понимаете? С ним, вы же все равно с ним не разберетесь. Не с врагом, единственным, не с врага ми. Это презумпция Бога, который в свое время правильно даст оценку жизни каждого из нас. все записывает. Вот мы сейчас с вами разговариваем, а что записывается? Понимаете? Поэтому, если вы хотите, чтобы в вас не пролезли, не делайте дырки в своем поле. Не освобождайте проход. А наоборот, когда вы молите за врагов, что вы создаете? Вы создаете вокруг себя защитный барьер любви который вы излучаете, а любовь самая сильная защитная энергия. Понимаете, почему Иисус говорил, любите ненавидящих вас. Вы же понимаете, что Иисус не мог нам дать плохого совета. А почему любите ненавидящих, чтобы ненавидящие не могли вас укусить, не могли проникнуть в вас своими негативными энергиями. Вот так мои дорогие. Так, тут ще питаю, чи можна самі собі робити очищення, вже відповіли можна. І чи можна декількох людей очищати разом можна? Ви лежите в больничній палаті. Нарисуйте, от палата 10 человек. Нарисуйте умозрительно кожна кукла дайте імя Софія, Людмила, Галина. Понимаєте? и проведите такую работу очистительную. Или класс вашего сына, ваш класс учебный, группа институтская или аспирантская, любая. Бригада на работе, дорогие. Водитель транспорта, ваш личный шофер, если у вас есть таковой. Дорогие, тут вариации огромное количество не бойтесь. Вы можете не помочь тем, которые сами к себе призывают, но не помочь до конца, но в какой-то степени вы им все-таки поможете. А если вы им расскажете вот эти все тонкости, то они поймут, но ну, люди же сами себе не враги, но просто им никто это не говорит. София Михайловна, ну тут цикавляться, что у вас за такие Просто чудовий перстень. Мої дорогі, або це перший водом з маленьким животом. Видно я? Гу -гу. А у нас є вони, Софія Михайлівна нам на крамничку да. привезла. Так що приходьте. Маленька партія залишилася, да. я не знаю, скільки там. Їх подив... да. А зачем я її одиваю? Я хочу быть во всеоружии энергетическом. <laughs> Выступаю перед вами. Это дополнение энергии. но можно его носить? Не, не надо. А сколько можно? Распирает. Ну, я вот чувствую, что уже хватит, надо снимать. Это очень энергетичные камни. Дякую, Софія Михайловна. Друзі. Ну, є є на накранички ще трошечки, трошечки ще залишилося. Приходьте. А ще питають Софія Михайловна, повторіть іще раз оцих три імені цих духів вогню: Саламандри, фенікси, а третій. Фенікс пірри. Пір, так, дякую. А огненними ангелами вважаються стерафіми, шість крили. Вот. Шестикрылые многоочатые, у них много глаз. Серафимы. Это защита Бога. Они окружают Бога, поэтому невозможно на Бога смотреть. Он здесь в огне. Понимаете? И вот это э, ангелы огня. Духи э, растений камней и животных, и наши духи, они более ажурные, они как кружева. А ангели сплошной мощный сил. София Михайловна, а чи відрізняються фото, які в телефоні, і фото паперові роздруковані по енергетичному потенціалу? Ні, вони, вони не відрізняються. Но дело в том, что что такое э, телефон? Там колосальне скоплення інформації ну как бы в одному місці. Ну, я не фізик, но я розумію, що концентрація інформації может вносить некоторые искажения. І, як говорится, не треба змішувати. Дякую, Сергій Михайловина. Ще тут питають, як правильно класти фотографію лицем до столу чи лицем до серветки? Наружу, наружу. В салфетке. А еще пытают, а мне уже 78 лет, и я думаю, чи мне можно идти на курсы на ваши, что скажете? Моя дорогая, мне тоже 78 лет. И вы проводите эти курсы. И я провожу эти курсы, я без конца учусь. И мне скучно, если я ничего нового, допустим, за день не узнала. Ну, что это за да, житья? Все. Посуда, постель, готовка. Ну, что Что это за да, житья? Мы же существа думающие. Не только спящие и едящие. Пока мы живы, мы накапливаем знания. А наше, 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 а когда мы перейдем в следующую инкарнацию, мы уже придем с этими знаниями. То есть наш эволюционный путь, мы как бы укоротим, сделаем нашу жизнь в бесконечности более продуктивной и интересной. Ну, кому интересны люди, которые, ну что он тебе расскажет? Ходив на базар, по полову грядки выдаю корову, жму сметану, ну дорогие, ну что тут нового? А вот когда вы узнаете о том, какие нам советы дают наши космические э, наставники и целители, когда вы узнаете то, чего не знали, и этим обрадуете не только себя, но и людей вокруг себя, тогда мы нужны. Тогда у нас есть что-то ценное. Что может быть ценного? Даже вот это кольцо не такая большая ценность, как те знания, которые вот тут мы накапливаем, и в сердце, в душе. Так что, дорогая, учиться даже в последний день перед смертью не поздно. И неважливо, сколько роков. А чи можна використовувати для очищення свічку, яка не є церковною? Можна, конечно, можна. Ну, она буде несколько, она будет несколько уступать, но все. Не зациквайтесь, какая свічка есть, так видите. Дякую. А через кілька днів можна проводити інший сеанс? Да хоч каждый день, хоч два сеанси, три сеанси в день. Если вам надо быстро, срочно помочь? Не жалейте времени. Два-три сеанса человек скорее выздоровеет. А чи можно, подскажите, пожалуйста, поликувать мою соседку от жадебности? Она хочет забрать в меня квартиру за дурняк. <реш> Попытайтесь, но, боженька, ее жестоко поликует. Вы ее по-соседски, по-доброму, а ее боженька поликует, как треба. И надо, чтобы она понимала, что все это, что она делает, все записано в ее поле. Вот она а, предстанет перед Божьим судом. А кто вы на Божьем суде? Святые. Божественные эмиссары. Она перед ними станет, а они, у них есть такая штучка, вот эта вся наша лента жизненная прокручивается там за 5-10 минут. И богиня правосудия, она сзади стоит, она все фиксирует. И справа у нас ангел добра, а слева ангел зла. Чему плюют налево? Ангелы зла И каждый взвешивает, записывает на свои весы что положено, доброе и злое. А что переважить? Ну, если переважить зло, то куда мы напили? Он напили, ну, чи дрова кидать теперь смолу, чи еще что-то подивное. А за все придется отвечать. А жадность – это, это порог. Боженька тебе ничего не позволил в жизни. Тебе все дано. Руки, ноги, голова, ноги, желудок, печень. Все у тебя есть. А ты? А ты жалеешь это использовать для того, чтобы поделиться с другими? Жалеешь? Ну что ж, ну и тебе добра пожалею. Тогда, когда тебе нужно будет судить, раз а ты добра на что ты берешь это добро. Логічно. Софія Михайльна, скажіть, будь ласка, якщо людина хоче почистити саму себе, то їй використовувати також фотографію на першому етапі чи можна просто саму себе якось свічкою обводити? Дорогі, я вам не советую, робіть все по фотографії. Я значить вирішила, у мене такий випадок був, От я сижу там напротив мене телевізор, а я сижу, сижу себе руки чищу свічкою. и додумалась, чтобы э, капал воск, положила э, это, целлофан. У меня капнул воск, целлофан загорелся, и кожа вместе с целлофаном <свят> спеклась. Ну ничего, у нас там зажило. Но, э, понимаете, обычно хочется еще что-то делать. А надо на этом сконцентрироваться. Все-таки огонь. Так что я вам не советую на самом суде. Вот. Хотя, ну если очень внимательный человек, можно вот сердечную чашу, допустим, знаете, иногда вот так тяжело на сердце. Можете взять вот такую салфетку, вот так сольнули, я, наверное, так солью. Угу. Так, так. И вот так вот водите свечкой. И смотрите, чтобы капало вот сюда на, на бумагу. Проти-годинниковой стрелки. Проти-годинниковой стрелки. І тоді ви будете бачити, які каплі капають, дим будете бачити, запах будете відчувати. Особливо, якщо вам, як кажуть, в душу нагадують, вот, тяжело на серце, сразу стане легше. Софія uh -huh. Михайловна, а коли, наприклад, йде відливка воском, то ми фотографію кладемо під оцей тазик із водою? Так, да, так, да. і це Угу. Uh -huh. Це треба запам'ятати. Обличчям наверх. І хто ще не підписаний на телеграм-спільноту Софії Михайлівни, заходьте на цю телеграм-спільноту. В описі до цього відео є посилання і в першому коментарі. Там завжди все найцікавіше, там і молитви Софія Михайлівна ділиться. Там і останні новини, і останні новинки. І таку... Ну що ж, друзі, а ось ми всі питання вже розібрали. В кого залишаються питання, пишіть у коментарях. І... всем хорошего часу проведения с нами, чтобы вы развивались духовно. Так, Софья Михайловна? Так, мои хорошие, всех благ.